Асқар, мендегі ақпараттар осымен тәмен, ендігі сөзі өзіңде. Рахмет, Мақсат, жалғастырамыз. В Алматы вынесли приговор Руслану Куликбаеву. Суд приговорил его к смертной казни. С учетом того, что в Казахстане действует мораторий, Куликбаев будет сидеть пожизненно, либо до отмены запрета на смертную казнь. Содержаться особо опасный преступник будет в колонии особого режима в Костанайской области. Там же, где и небезызвестный пограничник Владислав Челых. Сегодня во время оглашения приговора в следственном изоляторе усилили меры безопасности. Как вердикт судьи воспринял террорист и довольны ли этим решением родные погибших? Нургали Карабаев с подробностями. Следственный изолятор, где проходит суд над алматинским стрелком Русланом Куликбаевым под особой охраной. Десятки полицейских, бойцы в масках с автоматами и собаки. Суд должен вынести приговор подсудимому. Сам Куликбаев появился в зале побритым и в кепке. Повышенные меры безопасности бросались в глаза. Арестанты даже за решеткой держали в наручниках. Приговор Руслан Куликбаев слушал, как обычно, сидя. По статье 255 части 4 Уголовного кодекса Республики Казахстан конфисковать личное имущество Куликбаева и приговорить его к смертной казни. Убийца 10 человек, террорист, приговор выслушал спокойно, без эмоций, что-либо возражать не пытался. Но вот потерпевшие и родные погибших полицейских не могли сдержать слезы. С решением суда они согласны. Моему брату было всего 22 года. В тот день он в 6 утра поехал на работу и больше не вернулся. Его убили ни за что. Мы поддерживаем решение суда. Вот нам надо ужесточить вот эти именно оборону усилить. В дальнейшем я надеюсь, что такое не повторится в нашей стране. Вот. Для этого надо предпринять меры со стороны государства. И правильно, что ему дали смертную казнь. Из следственного изолятора Руслана Куликбаева переведут в колонию особого режима. Несмотря на то, что Руслана Куликбаева приговорили к смертной казни, но фактически он будет отбывать пожизненное наказание. К тому же пока неизвестно, в каких условиях он будет содержаться, в одиночной камере или в общей. Его обязали выплатить более 50 миллионов тенге материальной и моральной компенсации потерпевшим. Но остальным 5 подсудимым дали от 3 до 10 лет. У всех есть 15 дней, чтобы обжаловать приговор. Нургали Карабаев, Ринат Абулхаиров, Информбюро, 31 канал.